Всем привет, друзья! Сейчас я вам хочу приготовить очень простое средство от кашля в домашних условиях. Очень помогает это средство, советую всем так делать. Выпивать этот напиток нужно где-то за 2 часа до сна, ну можно за час. Лучше всего, конечно, для лучшего эффекта употреблять 2 раза в день, утром и вечером этот напиток. Как это все приготовить, сейчас я вам покажу. Так что присаживаемся поудобнее, начинаем. Итак, для того, чтобы приготовить этот напиток, нам нужны следующие компоненты. Это молоко, теплое, не то чтобы очень горячее, пищевая сода, мед и сливочное масло. Сначала мы ложим где-то пол чайной ложки соды, отрезаем немножко сливочного масла, ну будет так достаточно. Есть. Теперь мы это все заливаем молоком. Размешиваем все это хорошо. И когда молоко чуть-чуть остынет, тогда уже ложим чайную ложку меда. Обязательно, потому что если мы положим в кипяток мед, то он становится вредным. А когда мы ложим мед в теплую воду, либо в теплое молоко, то он сохраняет свои полезные свойства и вредным не будет. Достаточно вкусный такой напиток. Он и способствует лучшему засыпанию. Останавливает даже самый сложный кашель, который не проходит. Никакие таблетки не помогают. Это отличное средство. Оно смягчает горло и способствует быстрому избавлению от кашля. Также, если мы будем беречь себя, будем одеваться по погоде, не будем пить сильно холодную воду, есть холодную пищу, укреплять свой иммунитет, заниматься спортом, делать упражнения для легких, которые есть на моем канале, тогда будет полный порядок. Ну вот, немножко молоко остыло, и можно положить чайную ложку меда. Хорошенько надо будет все размешать. Это очень древнее средство. Уже люди пользуются им уже не 1 десяток лет. Он очень помогает от кашля. Молоко есть, сода, мед практически на каждой кухне, в каждом доме. Поэтому ничего тут такого дорогого из этих компонентов нет. Все стоит достаточно дешево, поэтому обязательно пробуйте. Сейчас мы попробуем, как получилось у нас. Достаточно приятный на вкус
напиток. Ну вот и все. Что я хотел еще сказать? Также не забывайте о том, что если кашель у вас длится больше 2 недель, обязательно обращайтесь к врачу, потому что самолечение – это не выход, может быть серьезное заболевание, и поэтому если у вас кашель длится достаточно долго, то обязательно обращайтесь к врачу. Тем более, если кашель сопровождается высокой температурой, то тем более идите, не медлите, идите в больницу. Потому что дальше может быть только хуже. Но этот способ действительно работает. Это очень простое домашнее средство от кашля, которое и очень вкусное к тому же, и полезное, и способствует быстрому засыпанию, если у вас бессонница, успокаивает нервы. В общем, всем советую этот напиток принимать. Ну, в принципе, все, что я хотел вам рассказать. Кому понравилось видео, обязательно ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, делитесь этим видео со своими друзьями, знакомыми, делитесь в соцсетях. Это поможет быстрому раскрутке этого видео, привлечению большего количества аудитории на мой канал. Ведь подписчиков у меня достаточно, а просмотров что-то не очень много. Хотелось бы больше. И о том, какая будет активность на моем канале, я буду чаще выпускать ролики. Если я выпускал ролики раньше практически каждый день, то если актива мало, то может мне реже выпускать ролики, чтобы подписчики соскучились за моими видео. Там 2 раза в неделю или 1 раз в неделю по воскресеньям. Пишите, кстати, в комментариях, то ли мне выпускать ролики каждый день, либо 3 раза в неделю, либо 1 раз в неделю. Может, если я сильно часто снимаю ролики, они просто надоедают вам, и вы не хотите их смотреть. Ведь я для вас стараюсь, хочу помочь вам, хочу как-то своими знаниями помочь людям, которые действительно нуждаются в этом. Ну, в принципе, и все. Пишите любые комментарии, ставьте лайки, делайте репосты. Все это мне очень поможет, и я буду вам благодарен. Ну все, всем пока, будьте здоровы, до новых встреч, не болейте. So watch me